Всем-всем доброго-доброго вечера. Все утомились и все спать завалились, да? Кошка и то с нами. Да-да. И гулять не пошла, да? Или пойдешь сейчас скоро? Да, пойдешь опять шататься по улице. И ведь нравится ей. Даже всю ночь может ходить по саду-огороду и на веранде спать. Что за кошка такая? Кукошка. Кошка по имени Кошка. Ну, усатая, полосатая наша. А тут все спят без задних ног. Все, шейхунь. А, ты пузо мне сразу подставляешь. Говоришь, мамка, пузо-то мне погладь. Как это, пузо-то не погладила, а? И лягусенок-то спит. И Милуська даже... Не под одеялом, а на подушке. Чё, тёпленько тебе, девочка, тёпленько. Вот, все спят. А Фиюшка куда-то уперлась у нас. Уперлась куда-то Фиюшка. Где наша фейка? Далюшка-то с детками. Вот фей пришел. Маленький фей, ты где был, по каким делам ходил? Фейные дела какие-то у тебя? Волшебные, да? Ой, потягушка, маленькая ты зверушка. Все, пришла ко всем тоже спать. Тоже почивать изволите. Все сходила, все проверила, да? Все хорошо на территории. Ну, умничка. Умничка такая, маленькая девочка. А мы всем желаем самых-самых сладких снов, да? Тут косит глазу. Кошка ко мне притутулилась, к ногам прижалась. Все прямо в плену Морфея, да? Милушка хоть и голову подняла, видно, еще сонная такая, сонная девчонка. Я вам всех целуем, обнимаем и самой доброй ночи вам желаем.